Не все подвластно нашему уму, как много тайн в природе чистых звуков. К одним я припадаю и к зову, другие сами проникают в душу. Я их встречаю ласково, шутя, и замираю, если рядом слышу. Люблю я стук весеннего дождя, что разгулялся у меня на крыше. Он пахнет свежестью и чистотой небес, такой шальной, настырный и беспечный. А как приятен дров горящих треск, тепло дающих деревенской печке. А если вы собрались у костра, собрав друзей из солнечного детства, тебя согреет песня до утра, мелодия из юности ушедшей. А как мурлычет свои песни кот на грудь хозяина, раскинув свои лапы. Кто любит кошек, этот звук поймет, коты, как люди, понимают ласку. А если тянет душу на юга, то волн морских ты арии услышишь, и голос чаек отразишь в стихах, о ветре, как потешники, напишешь. Петух закатит кукаречный гимн, и разрастется он по всей деревне, а через час проснутся пастухи, и будут утром шелестеть деревья. Мой тополь постучится мне в окно, покажет мне осенние туманы, скрип половиц поведает о том, как пахнет утро сытой кашей манной. Не принято в деревне долго спать, колун в руках так просится быть в деле, а по субботам в бане пышет пар и звуки веников березовых по телу. А по зиме ты снежный хруст снегов воспримешь как приятную усладу, и ты пойдешь на звук колоколов под звон малиновый разжечь свою лампаду. Как много звуков в мирной суете дарует человечеству природа, но всех милей мне голоса детей в любом краю, в любое время года. Они как солнце радости полны, их звуки так чисты и безупречны. Они приходят к нам из тишины, чтобы рассказать о том, как дышит вечность. Они сердцами входят в каждый дом, и посланы они по воле Бога. Они хотят нам рассказать о нем и показать к нему свою дорогу. Они способны за собой увлечь и исцелять душевные недуги. И потому мне их прямая речь дороже самых драгоценных звуков. Не все подвластно нашему уму, но оживает собственное сердце прикосновением к детству своему, с ребенком, возвращающим нас в вечность. И ты поймешь его без всяких слов, в его улыбке нету взрослой фальши. Ответь зарей ему на детский зов. Он это ты, вчерашний светлый мальчик. Тепло земли в твоем родном тепле, в твоей крови живут все поколения. Вселенная от слов в своем селе, вся и для всех, как вечность, как мгновение. В твоей душе галактика миров, в тебя впадают все века, как реки. В тебе родные всех твоих родов, как рай и ад есть в каждом человеке. И ты живой, мечтаешь о живом, домой вернуться, вырваться из тлена. Крупица Бога есть в тебе самом, в родном краю, в душе –
во всей вселенной. Ищи ее. Года уже летят, пока родник журчит в родимых ветках, там, где отчизна, отчество роднят тебя с любым потомком или предком.